Здравствуйте! В эфире телеканала «Итоги дня», в студии Надежда Саханская. Коротко о главных событиях. Реализация IT – основная повестка наших дней. Якутия вошла в десятку лучших регионов страны по цифровой трансформации. Ленский, Кулибин. Наши коллеги расскажут о реализации проекта «Цифровой курятник». Повторный инцидент. В аварийном доме Якутска вновь обвалился потолок. Электронная очередь с малого возраста. Портал образовательных услуг работает с приемом документов на распределение в детские сады. День знаний не за горами. Расскажем, сколько стоит собрать ребенка в школу в этом году. 514 лесных пожаров зафиксировано в республике с начала пожароопасного сезона. При этом количество термоточек на этот же период прошлого года достигло 1367. Об этом по итогам совещания комиссии по чрезвычайным ситуациям сообщил первый зампред правительства Дмитрий Садовников. Между тем, сегодня на территории республики действует 41 лесной пожар, из них тушится 8 и 33 пожара приостановлено. Как отметил Дмитрий Садовников, прироста эти пожары не дают и в скором времени снимутся с повестки. Режим чрезвычайной ситуации действует на территории 5 районов – в Усть-Майском, Нюрбинском, Верхневилюйском, Среднеколымском и Алданском. Стадия локализации подходит по 2 районам – это Верхневилюйском и Нюрбинском районах. Также буквально на границе локализации находится пожар в Среднеколымском районе. Аэромобильная группа, которая выезжала на помощь по просьбе Среднеколымского района, завтра возвращается с тем, что выполнила свою функцию. И надеемся, что эти пожары в ближайшие сутки будут ликвидированы. Якутия вошла в десятку лучших регионов страны по цифровой трансформации. Республика заняла 9-е место. При подсчете рейтинга учитывались реализация мер поддержки IT-сферы, информационная безопасность, цифровая зрелость, наличие платформы обратной связи и перевод массово социально значимых услуг в электронный вид. Кроме того, при подсчете учитывается степень достижения показателей результативности цифровой трансформации, а также финансовая дисциплина исполнения ведомственных программ цифровой трансформации. Исполняющий обязанности министра инноваций, цифрового развития и инфокоммуникационных технологий Якутии Петр Николаев отметил, что цифровая трансформация сегодня – это подход в части создания новых и трансформации существующих цифровых продуктов и сервисов. Цены на ряд продовольственных товаров в республике в июле понизились по сравнению с июнем. Например, на 1,5% подешевели свинина, рыба, масло подсолнечное, яйцо, сахар, чай, вермишель, картофель, морковь, бананы и апельсины. На 9–13% снизились цены на перец, капусту и помидоры. Отмечается, что с июня не меняются цены на говядину, баранину, кур, хлеб и мандарины. Ленский Кулибин, уже прославившийся изобретением аэролодок, запустил новый проект «Цифровой курятник». Этот IT-продукт позволяет минимизировать затраты по уходу за домашней птицей и собирать и систематизировать данные о жизнедеятельности сельхозживотных посредством приложения в телефоне. Ознакомилась с лайфхаком для фермеров Анна Кожевникова. Необычный IT-продукт появился в Ленске. Управлять сельхозпроцессами теперь можно с помощью приложения в телефоне. Это цифровой курятник. Человек здесь нужен только для того, чтобы пополнить кормушку на 20 дней и собрать яйца. В современном курятнике все автоматизировано. Подсветка, работающая от солнечной батареи, кормушка, сбор яиц, температурный режим и другие жизненно важные аспекты для комфортного содержания домашних птиц. С помощью камер, а их 4, можно вести наблюдение виртуальной реальности за этой мини-фермой. Преимущество этого курятника – минимальное время ухода. Для поддержания его жизнедеятельности уходит не больше 5 минут в день. Я считаю, что такой курятник должен находиться в каждой малообеспеченной семье, которые живут в частном доме. Цифровой курятник рассчитан на 20 куриц. Все данные можно получать и систематизировать с помощью мобильного приложения в телефоне. То есть можно скачать приложение, заказать инкубированное яйцо, можно само яйцо вырастить самому, то есть получить цыпленка дорастить до курицы и получать свои яйца. Себестоимость яйца в данном курятнике получается 5 рублей. То есть в магазине для сравнения у нас 13–15 рублей.
Как уже показывает практика, окупаемость и функциональность оправдана. Хотя это только прототип будущего IT-продукта. Когда же фермерское ноу-хау Юрия Ильина поступит в массовое производство, ленский IT-лайфхакер держит в секрете. Но желающие стать обладателем такого цифрового курятника уже выстраиваются в очередь. Анна Кожевникова, Виталий Андреев, Ленск. В республике продолжается реализация нацпроекта «Безопасные и качественные дороги». В текущем году работы проводятся на 27 объектах автодорог республиканского и межмуниципального значения. На сегодняшний день в рамках программы производится ремонт автомобильной дороги Тикси-Аэропорт. Ремонту подлежит 2 километра дорожного покрытия. Работы должны закончить в текущем году. Цель этого ремонта заключается в том, чтобы, так сказать, предотвратить дальнейшее разрушение дороги. Она у нас она 4-я категория дороги, вот, грунтовая. В связи с тем, что потепление климата, да, и получается, что оттайка происходит на большую глубину, вот, и дорога начинает разрушаться. Вот. На сегодняшний момент мы, получается, поднимаем земполотно, земляное полотно, ну, естественно, и организация дорожной одежды. Вот. Также на этом участке 2 километра у нас 2 водопропускные трубы, вот, потому что водоотведение в наших условиях – это тоже очень важный момент. Вот. И вот на сегодняшний день этим мы занимаемся. Школьники и студенты Алмазного убрали в поселке 24 кубометра мусора. За это подростки получают зарплату. В Алмазном ежегодно работает трудовой лагерь. Анна Брянская узнала подробности. Некоторые дети в Алмазном предпочли летнему отдыху работу. Здесь есть трудовой лагерь. Ребята зарабатывают здесь деньги тем, что очищают поселок от мусора, также помогают в каких-то организационных моментах, в мероприятиях. За 2 месяца, допустим, ребята собрали 24 куба мусора. Работают в трудовом лагере школьники старше 14 лет и студенты. Рабочие смены рассчитаны на 3 месяца. Воспитанники лагеря не только убирают мусор, также красят бордюры, помогают в организации праздников. Не остались в стороне и во время лесного пожара в Ирылахе. Готовили пункты временного проживания для погорельцев. Трудовой лагерь в Алмазном работает ежегодно. Зарплату школьникам и студентам платят из бюджета поселка и района. В июне и июле в трудовом лагере отработали 16 детей и студентов. В августе здесь работает 6 человек. На самом деле очень хорошая идея, исходя из того, что в первую очередь это какой-то воспитательный процесс происходит. То тот факт, что дети сами ходят, убирают мусор, производят какие-то моменты для нашего благоустройства. В будущем, мимо проходя, они, может быть, где-нибудь сделают замечание, может быть, подумают в следующий раз, что самому не стоит это делать, потому что это понятно, что большой тяжелый труд. В этом месяце устроилась в администрацию в стройотряд. Раньше работала в школьном стройотряде. На все 3 месяца бывало устраивалась. Зарабатываю на учебу, а как еще? И опять снова обвалился потолок в доме многодетной семьи. Такая же ситуация произошла в этой же комнате в начале года. На этот раз штукатурка вместе с ДВП упала ночью в нескольких сантиметрах от ребенка. В ситуации разбиралась Светлана Амосова. Что-то сыпется. 12-летняя Тася Федяева находилась в той комнате, где рухнула часть потолка. Ее спасло только то, что она лежала на несколько сантиметров дальше от места обрушения. Лежала, смотрела телефон. Я услышала, что начало сыпаться. В итоге сразу же оно обрушилось прямо передо мной. Я испугалась. Главное, что меня не придавило. Потому что после того, как он упал, моя старшая сестра еще боялась ходить по дому. А потом еще и я. Но после того, как это обрушилось, там, где протекает, я хожу аккуратно. Проблема усугубилась после сильных ливневых дождей, которые прошли в Якутске 2 августа. Даже в раковине бежит. Весь дом начал протекать через крышу. Кастрюли наполнились моментально. Уже который год так вот чуть-чуть. Но заявление писали, чтобы крышу нам перекрыли. Хотя бы пока отказали в управляющей компании. Поэтому вот как дождь постоянно, вот сейчас в следующий раз что будет, даже не знаю.
Многодетная семья Федяевых живет в этом доме около 15 лет и старается всячески поддерживать жилищные условия. Но усилия хозяев оказались недостаточны перед обветшалым потолком. После того, как отвалилась штукатурка толстым слоем, отец семейства установил подпорку из досок и балок. Но это не дает никаких гарантий, что потолок снова не рухнет. Первый раз инцидент произошел 12 января этого года. Тогда посыпалась большая часть потолка. Глава семейства Леонид Александрович за свой счет соорудил поддерживающую конструкцию. Маневренный фонд, как они нам предлагали, когда вот это вот, мы не хотим никак, потому что время, то постоянно. Много знакомых, которые в маневренном фонде до сих пор живут, им ничего не дали. Четырехквартирный дом был признан аварийным еще в 2013 году. Как утверждает женщина, с каждым разом щели в стенах становятся шире и длиннее. На этот раз заактировать обрушение приехал представитель управляющей компании «Юнион». Все, в общем, понятно. Я это в управу направлю. Письмо, пусть они собирают межведомственную комиссию. Ну, все как в прошлый раз. Да. Ничего не изменится. Ничего не изменится, я знаю уже. По словам Марии, в жилищном департаменте их обещают переселить в декабре этого года. Но как пережить сезон дождей, осень и первые зимние месяцы, Федяевы не знают. Ведь когда потолок нависает угрозой, жить в таком доме становится опасно. Светлана Амосова, Артем Алексеев, Якутск. Строительство арктического центра эпоса и искусства глава Якутии Айсен Николаев обсудил с государственным советником республики Андреем Борисовым. Глава региона отметил, что работы по строительству арктического центра эпоса и искусства планируется завершить в 2024 году. Во время недавнего посещения объекта им дано поручение службе государственного заказчика совместно с подрядчиками ускорить строительные работы, чтобы до зимы возвести временной тепловой контур. Напомним, что указ о единой системе домов Аланхо Республики и мерах государственной поддержки Аланхасутов, Запевала, Сохая и Кузнецов, носителей традиционного культурного наследия, Айсен Николаев подписал во время эсэха Аланхо в Верхневилюйске в июне текущего года. Следующий круг вопросов это касается Института геокультурного развития. В своем послании глава еще в прошлом году дал поручение правительству издать распоряжение о развитии Института геокультурного развития. Это сегодняшний тренд, это сегодняшний вопрос. Что такое геокультурный процесс? Это когда культура, которую мы веками создавали здесь, веками на этой земле, культура, которая синтез многих культур народов, она сейчас находится в определенной географии нашей республики, в определенном климате, и появляются новые вызовы, новые явления в культуре. Во Владивостоке постоянное представительство Якутии по Дальневосточному федеральному округу совместно с библиотекой имени Максима Горького отметили Международный день коренных народов мира. Мероприятие прошло в рамках проекта «Летние сезоны в Горьковке». В программе был представлен уникальный книжный фонд Горьковки об истории, культуре, традициях народов Севера и Дальнего Востока, увлекательные мастер-классы «Нанайская кукла своими руками», а также просмотр мультфильма «Гора самоцветов». Сегодня мы провели для жителей и гостей столицы Дальнего Востока мастер-классы, выставки книг, картин и показ фильма, которые рассказывают о жизни малочисленных народов всего Дальнего Востока. И, конечно же, мы очень надеемся, что данное мероприятие оно будет ежегодным, и что мы будем транслировать нашу культуру нашей родной республики, которая объединяет множество народов, и будем рады видеть на наших площадках всех жителей Приморского края. Ну и, конечно же, наших земляков-якутян. Студенты Высшей школы музыки республики принимают участие в Ленинградской симфонии. Так, 9 августа в Санкт-Петербурге на стрелке Васильевского острова пройдет концерт «Ленинградская симфония», посвященный 80-летию со дня премьеры в блокадном Ленинграде знаменитой 7-й Ленинградской симфонии советского композитора Дмитрия Шостаковича. Бессмертное сочинение исполнит Всероссийский юношеский симфонический оркестр под управлением Юрия Башмета. В составе оркестра принимают участие студенты Высшей школы музыки Якутии. Подать заявление на распределение в детские сады можно и онлайн. Так, сегодня через госуслуги зарегистрировать необходимые документы можно благодаря электронному порталу. Также основной портал образовательных услуг работает в этой сфере. Тему продолжит Саргалана Неустроева.
Заявки на распределение в детские сады Якутска считываются автоматически. За несколько лет использования систему значительно улучшили. Теперь работать в ней намного быстрее и удобнее, отмечают сотрудники управления образования. Так, до 1 сентября текущего года в детские сады будут распределены 5400 дошколят. Однако запросы намного превышают возможности. Мы все знаем, что в городе Якутске стабильно растет число рождаемых детей, и в том числе миграция населения молодых семей с детьми в город Якутск. У нас в городе Якутске на портале образовательных услуг стоит в очереди более 12 тысяч детей, из них от 0 до 3 где-то 6 тысяч детей. Таким образом, в этом году в муниципальные сады устроится меньше половины детей, проживающих в городе. В свою очередь, управление образования предлагает альтернативу тем, кто не сможет попасть в дошкольное учреждение в сентябре. Можем предоставлять доступное дошкольное образование не только в муниципальных дошкольных учреждениях, но и с помощью вариативных форм дошкольного образования. К ним относятся группы кратковременного пребывания и также места в частных дошкольных учреждениях лицензированных. При этом пребывание в таких учреждениях оплачивается в большей степени за счет государственной субсидии. Всего на сегодняшний день на территории Якутска работает 63 муниципальных дошкольных учреждения и 44 индивидуальных предпринимателя с лицензией. Между тем, заявление на поступление в детский сад подается единожды, а за очередностью можно наблюдать онлайн на портале образовательных услуг. Это значит, что остается только заранее подумать о распределении ребенка в дошкольное учреждение. Саргалана Устроева, Григорий Хлопков, Якутск. День знаний также не за горами. Традиционный школьный базар набирает обороты. Где приобрести товары и сколько стоит собрать ребенка в школу? Этими вопросами родители задаются каждый год. Моя коллега Валерия Наумова вспомнила таблицу умножения и посчитала, сколько стоит собрать ребенка в школу. Степень готовности повышенная. Меньше месяца осталось до начала учебного года. Родители активно готовятся к Дню знаний без перерыва. И выходных работают книжные магазины и палатки с канцелярией. Традиционный школьный базар развернулся в центре города. На Комсомольской площади на 4000 квадратных метров развернут свои шатры более 140 предпринимателей и организаций. Блузки, костюмы, канцелярия, рюкзаки – это далеко не полный перечень того, что можно найти на школьной ярмарке. Ярмарка, она подразумевает под собой как рынок, который ему 2000 лет, и поэтому можно поторговаться. И в конце сезона, и в середине всегда предприниматель может уступить, и очень хорошо. Что в магазине в принципе нельзя сделать, потому что там цены фиксированы, если определенные акции или скидки нет, да? Здесь всегда можно поговорить это. На сегодняшний день еще есть недостроенные палатки, но подготовка к торговле идет полным ходом. Тем не менее, на ярмарке уже достаточно много родителей с детьми-школьниками, а также старшеклассников. Но пока все присматриваются без спешки и берут по минимуму. Как дорого собрать ребенка в первый класс? Еще пока не знаем. Мы давно уже были в первом классе, поэтому разница большая, не знаем. Из-за санкций некоторые поставщики канцелярских принадлежностей подняли цены, а другие и вовсе ушли с российского рынка. Так сколько же стоит собрать ребенка в школу в текущем году? Стандартный набор принадлежностей в школу на год, состоящий из тетрадок, ручек, простых карандашей, альбомов для рисования и пенала, в прошлом году обошелся бы в 1035 рублей. В этом году отмечается рост цен, и итоговая сумма на аналогичный набор составит 1440 рублей. Но не стоит забывать и о школьной форме, сменной обуви и рюкзаке. Например, ценовой диапазон портфеля для первоклассника обширен от 1500 до 8000 рублей. 8000, они там уже идут, там уже и папочка идет, и пенальчик идет, и мешочек для сменки идет. Закупочные цены выросли, да. Но мы стараемся по старым ценам работать, потому что, время такое.
Стоит отметить, что в этом году на ярмарке можно будет принять участие в различных концертах, розыгрышах и презентациях. В их числе и благотворительная акция «Собери ребенка в школу», в которой каждый может внести свой вклад. Совместно собранные школьные товары передадут школьникам из многодетных семей. Также будет организован сбор школьных принадлежностей для школьников Верхоянского района, пострадавших от половодья. Валерия Наумова, Артем Алексеев, Якутск. Более того, Минобрнауки рекомендовала вузам провести дополнительный прием до 16 сентября. Также указано, что вступительные испытания для дополнительного набора должны будут пройти с 26 августа по 5 сентября. 7 сентября будут вывешены конкурсные списки, а 12 сентября завершится прием заявления о согласии на зачисление. Напомним, приемная кампания в российские высшие учебные заведения началась 20 июня, а 9 августа должны быть изданы приказы о зачислении поступающих. Всероссийский автопробег «Газ в моторы» продолжает следовать по территории Якутии. Целью автопробега является популяризация природного топлива. Из Владивостока до Санкт-Петербурга автомобили проследуют на сжиженном природном газе. Маршрут колонны пройдет через 6 районов. Вчера и сегодня участники пробега находились в Алдане. Какие объекты они посетили по пути следования, расскажет Татьяна Вахнина. Всероссийский автопробег «Газ в моторы» прибыл в Алданский район накануне вечером. Напомним, Якутия приняла эстафету акции по популяризации газового топлива. Вчера представители Министерства промышленности и сотрудники нефтегазовой отрасли стартовали из Сковородино в Нерюнгри, затем прибыли в Алданский район. В городе участники пробега в первую очередь отправились на заправку, затем в гостиницу. Едем в Нерюнгри на природном газе, заправились в Якутске. Дорога нормальная. Но вот из-за погодных условий видимость чутка ухудшилась, но все нормально. Сегодня утром участники пробега посетили Алданское линейно-производственное управление магистральных газопроводов «Газпром Трансгаз-Томск». После коллективного приветствия гостям была предложена экскурсия. Автомобилисты посетили медицинский кабинет, ознакомились с узлом связи, лабораторией и метрологической станцией, оснащенной современным оборудованием, а также побывали в диспетчерской, являющейся сердцем ЛПУ. Показали в качестве экскурсии наш объект новый. Это как раз база линейно-производственного управления. Я думаю, что впечатления остались у них самые положительные. Показали им административное производственное здание с корпусом лабораторий. Наряду с административным корпусом участники пробега посетили общежитие, возведенное для сотрудников. В настоящее время здесь наносятся последние штрихи. Ожидается, что через пару месяцев комнаты будут готовы к приему жильцов. Принимают везде хорошо. И в Нерюнгри, и здесь, Алданский ЛПУ. Такая масштабная, да? По комфортабельности. По завершении экскурсии в ЛПУ колонна отправилась в дальнейший путь. По утвержденному маршруту пробег проследует в Якутск. Ближайшую остановку автомобилисты планируют сделать в Тамоте на заправке, а пообедают в селе Улу, находящемся на границе Алданского района. Настроение тоже отличное. Главное, чтобы газ везде по дороге был, чтобы перебоев нигде не было. Мы пока что нигде ничего не заметили такого. Едем нормально. Сейчас должны ехать в Якутск, потом с Якутска уже в Западную Якутию. И заканчиваем у границы Западной Якутии, это Ленский район. Целью автопробега является популяризация природного топлива. Из Владивостока до Санкт-Петербурга автомобили проследуют на сжиженном природном газе. Инициатором масштабной акции выступает «Газпром Газомоторное топливо». По территории республики движение колонны из 3 автомобилей приурочено к столетию образования якутской автономии. Татьяна Вахнина, Александр Лукин, Алдан. К этому часу это все новости. Мы продолжаем следить за развитием событий. Оставайтесь на нашем канале.